Фрезеруем голову, плоскость ГБЦ Volkswagen. Подал 8 соток. Берет только лишь по краям. Подал еще 8 соток. Посередине еще не взяло. Будем подавать еще. После второго прохода вот такие вот пятна между цилиндрами у нас еще остались. Подал еще 8 соток. Берет по всей плоскости. По итогу получилось 0,4 сотки сняли.